Меня зовут Данил Харченко. Мне 11 лет. Когда идут обстрелы, я думаю о собак. Как им там страшно, холодно. И что из-за этих обстрелов многие щенята лишились своей мамы. У меня была собака, и вот она недавно умерла. И мне было очень сильно жалко. Я ее очень сильно любила. Вот моя лялька в детстве, она как мишка была. После войны много стало очень собак. Дома некоторые расстреляли, и там жить ну, нельзя. И собаки, то, что там были, они убегали во время войны. И сейчас они ходят, голодуют, просят еды, Джека воробья, рыжика, черныша у нас во дворе есть. Много я покормил собак. Когда я вырасту, хочу сделать приют и всех собак, которых мне жалко, забирать к себе в приют и их кормить, за ними ухаживать, чтобы они были в тепле и не давали.